Здравствуйте, дорогие рукодельницы! Я рада, что вы зашли на мой канал «Мир рукоделия и творчества». Меня зовут Елена. Сегодня я подготовила для вас мастер-класс по вывязыванию выреза горловины для жилета, который мы с вами вяжем. Напишите, пожалуйста, в комментариях под видео на канале YouTube, кто вяжет данную модель, кто вяжет со мной и по моему мастер-классу, и на какой стадии вязания вы остановились. Жду ваши комментарии. А то, может быть, я одна вяжу, и никто не пользуется моим мастер-классом. Мне бы хотелось знать, кто вяжет вместе со мной, чтобы потом в последней части видео я в описании под видео размещу ссылочку, где вы можете оставить фотографии, загрузить ваших работ, связанных по моим мастер-классам. Сегодня я вам хочу показать, каким образом связать закругление горловины на полочках жилета. Покажу вам подробный и полный мастер-класс по вязанию и вывязыванию горловины, каким образом ее оформила и связала я. Подписывайтесь на канал, включайте колокольчик, чтобы не пропустить выход новых серий мастер-классов. Приступаем к вязанию легких нам петелек. Связала я 18 рядов в высоту, как здесь показано на схеме, и решила тоже оформить вырез горловины на 18 ряду. То есть давайте я вам покажу свои замеры полочки. Ширина полочки на 17 ряду у меня получается 17 сантиметров. Высота от линии, то есть от начала оформления выреза горловины и до проймы 11 сантиметров. У меня на полочке получилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ракушечек в 16 ряду. Для оформления и вывязывания горловины я решила ставить не как на схеме, то есть я немножко изменю технологию вывязывания горловины, а решила связать своим образом. И мастер-класс, каким образом буду вязать вырез горловины на жилете, я сейчас вам хочу показать. У меня получилось 5 полных ракушечек и 1 половинка. Вот тут узелок, так как я отрываю нить для того, чтобы подбирать цвета на спинке и полочке. То есть я вяжу полочки и спинку одновременно. Значит, провязала я 5 ракушечек и еще половиночку, и делаю оформление, провязываю оформление горловины на одной из полочек. Так, 7 столбиков с одним накидом, 1 воздушная петелька, и в вершину второго столбика с одним накидом провязываю 1 полустолбик с одним накидом. Таким образом разворачиваю вязание. И сейчас при помощи соединительных петелек я буду подниматься по веерочку вверх, для того, чтобы избежать обрыва нити. Сейчас таким образом я в каждую петельку провязываю. Назовем его полустолбик без накида. Этот способ вязания соединительными петельками. Дошла до, так у меня получается, 7, 6, 5, до вершины 5 столбика с одним накидом. И дальше я уже формирую горловину в 19 ряду полочки.
То есть это у меня получается место, где край там левой, правой полочки, неважно. Здесь я, значит, выполняю 2 петельки подъема. Давайте попробуем 2. Сейчас я посмотрю, каким образом у меня сформируется узор. И далее по рисунку вяжем. Это у нас здесь в укрупненном варианте. Это будет так, если это был второй, это у нас будет 4-й ряд по схеме. А здесь я вяжу, этот ряд у меня будет 19-й, но я уже не совсем придерживаюсь схемы. Ну, в принципе, пока вот здесь вот придержалась, но здесь немножко отступила. Не сначала начала вязать, а отступила один веерочек, так как у меня полочки получаются уже, чем на схеме. 1 столбик с одним накидом, 3 воздушных петельки и еще 1 столбик с одним накидом в это же основание. Вот таким образом у меня скос горловины сформировался. И далее вяжем по узору 4-го ряда, то есть по этой схеме 4-й ряд, либо 19-й, либо 19-й, вот на этой схеме, как вам удобнее. Все ссылки на схемы смотрите в описании под видео, а также все схемы есть прикреплены в конце видео. И вяжу таким образом по схеме. Это у меня 19-й ряд, по укрупненной схеме 4-й ряд до конца ряда. Начало 20-го ряда. Я провязала 4 ракушечки. 20-й ряд вяжем либо вот по этой схеме, либо это 5-й ряд, если вы будете вязать вот по этой схеме, на которой я давала мастер-класс по вязанию узора. У меня на полочке получилось 1, 2, 3, 4 ракушки. И я формирую в конце 20-го ряда вырез для горловины. 7 столбиков с одним накидом провязала. Далее провязываю 1 воздушную петельку и вершину 2-го столбика с одним накидом провязываю 1 столбик с одним накидом, но не до конца. Оставляю 2 петельки на крючке. Далее на крючок делаю 2 накида и в арочку между 2 столбиками с одним накидом в галочку, вершину галочки провязываю столбик с 2 накидами, но не до конца. У меня на крючке осталось 3 петельки. При помощи рабочей нити я эти петельки соединяю, и у меня получилась 1. Вот таким образом я оформила закругление горловины в конце 20-го ряда. Там, где у нас идет вывязывание горловины на полочке. Другую полочку я буду вязать аналогичным образом, но симметрично. Формируем горловину жилета в 21 ряду. На укрупненной схеме это будет 6-й ряд. Вяжем по схеме либо 6-го ряда, либо, если вы будете пользоваться вот этой схемой, 21 ряд. А я сейчас вам покажу, каким образом закруглять в 21 ряду горловину буду я.
Значит, повернула вязанием и опять же соединительными петельками поднимаюсь кверху по ракушечке. В каждую петельку я вяжу полустолбики без накида. Вот таким образом. Дохожу до 5-го столбика и нет, вот до 4-го я довязала полустолбики, в 5-й столбик я провязываю 1 полустолбик с одним накидом, 2 воздушных петельки и в вершину столбика с одним накидом вяжу 1 столбик без накида. Вот таким образом у меня получилось. И далее я вяжу по схеме 21 ряда 3 воздушных петельки и в это же основание столбик с одним накидом, 1 воздушная петелька, вершину 3-го столбика с одним накидом, 1 столбик с одним накидом и еще в каждую петельку по 1 столбику с одним накидом. И далее вяжу по схеме 21 ряда либо 6-го, если вы вяжете вот по этой схеме. На левой полочке я связала 22 ряд. В 22 ряду у меня 2 ракушечки, и закончила я убавление для горловины 1 столбиком с одним накидом, и в арочку галочки я связала 4 столбика с одним накидом. В 22 ряду я закончила делать убавление для горловины левой полочки. Правую полочку я буду вязать симметрично и делать убавки таким же образом, как я делала на левой полочке и показала вам мастер-класс по формированию горловины полочки. Давайте я сделаю замер. Ширину плеча. Ширина плеча у меня составила 8 сантиметров. Высоту я планирую связать 21 сантиметр. То есть высота проймы у меня будет 21 сантиметр с учетом скоса плеча. Далее я буду вязать узор прямым полотном уже без убавлений. И вязать я буду вот по этой схеме 23 ряд по счету. А если вязать вот по этой схеме, то будет 4-й ряд. 4-й, 5-й, 6-й и так далее. Уже без убавлений и скругления. Вот таким образом выглядит линия горловины на моем жилете. Обращаю ваше внимание, что я изменила немножко схему. И если читать схему, то здесь должно быть 2 ракушечки в ширину. Так, здесь даже вот в 21 ряду, 22, на котором я остановилась сейчас, вот здесь вот видите 1 ракушечка и 2 половинки. У меня получилось в 22 ряду 2 ракушечки и 2 половинки. Я немножко увеличила количество ракушечек, потому что мне показалось, что если я буду вязать согласно схеме, то у меня очень узкое плечо будет. Решила остановиться на своем варианте. Если вы вяжете по схеме, то ради бога вяжите по схеме.
А я показываю вам мастер-класс по вязанию жилета, который будет у меня. Далее я вяжу до высоты, пройма будет у меня 21 сантиметр. Таким же образом я вяжу симметрично правую полочку, спинку, и уже переходим к формированию скоса плеча на левой, правой полочке и спинке. Каким образом будем выполнять скос плеча, вы увидите в следующем мастер-классе. Это будет 6-я часть. Подписывайтесь на канал, включайте колокольчик, чтобы не пропустить новые видео о мастер-классах и также другой очень полезной и интересной информации. С вами была Елена. Всем пока-пока. До новых встреч на новых мастер-классах.